Я поучаствовал в бета-тесте игры Vampire Bloodlord Rising. И сегодня я вам расскажу свои впечатления об этой игре. Скажу честно, мне понравилось. She's a nightmare, you know a devil may care. She's a nowhere, I wanna be. Infidelity, taste that bite. The girl's alright, she sucks all night. Всех приветствую. Я буду сравнивать игру с первого бета-теста и второго, потому что некоторые элементы с первого бета-теста мне нравятся больше. Успею забрать этот летний кафтан или халат, а также другую одежду и аксессуары в моем магазине на Озон или через меня. Но через меня вы получите дополнительную новогоднюю скидку. Компания, которая разрабатывает эту игру из Германии, Германская наука лучшая в мире. Делала множество игр по династиям. Я близко знаком только со средневековой династией, смотрел видео на ютубе и немножко поиграл в нее. Мне там понравилось то, что можно раздавать указания своим работникам. С самого начала в главном меню мы можем увидеть, что игра сделана в славянском стиле, что довольно круто. Разработчики говорили на первой трансляции, что они вдохновлялись румынской мифологией и румынской эстетикой. Вообще мало игр таких делается. По вампирам так особенно. Начинаем новую игру, и нам показывают сюжетный ролик о том, что на деревню главных героев обрушилась чума. Драгоса и его брата сделал вампиром аристократ Вираго. Он был добрым вампиром, который хотел мирно существовать с людьми. Но Инквизиции это не понравилось, и они напали на замок, убив Вираго. Драгосу с его братом удалось скрыться. Маги Инквизиции наложили серебряную вуаль, которая уничтожает всех вампиров. Драгос с его братом, имя которого я не смог запомнить, удалось спрятаться в пещере и переждать, заснуть на какое-то время. Драгос пробуждается, и мы начинаем игру. Древо навыков кажется большим, все способности на что-то влияют, что классно. Вообще графика довольно стильная, мне понравилось, как это все выглядит. Мы выбираемся из пещеры, мне понравилась механика утоления жажды через животных. Кроли как-то он прямо бесцеремонно кидает, швыряет даже. Это прям забавно. Также есть смена дня и ночи, но, как я выяснил, ты не можешь прятаться в тени, как это было в V-Rising, чтобы прошмыгнуть из одной тени в другую. Ты можешь только помереть, если ты не добежал до нормальной тени, типа здания какого-нибудь. Кстати, очки навыков ты получаешь из неких вампирских кристаллов, которые разбросаны по всему миру. Боевка довольно интересная, мне понравилась плавность анимаций. Также есть уклонение и парирование. Но в основном ты просто затыкиваешь болванчиков, потому что интеллект врагов пока что плохо настроен. Но мне не понравилось, что нельзя скрытно убить инквизиторов, засосав их, как, например, в Скайриме. В принципе, нельзя из инквизиторов кровь пить. Не знаю почему. Также мне не хватает холодного оружия. Ну или хотя бы возможность брать с собой вампиров, которых ты обратил, а ты в роли главнокомандующего ими управляешь. Это было бы интересно. Выбравшись из ущелья, мы видим перед собой крестьянина. Нам дают выбор – засосать его или оставить в живых. И я такой подумал, а могу ли я с ним поговорить? И, кстати, у многих возникла такая проблема, нам не объясняют, что мы находимся в режиме охотника. И все крестьяне, увидев нас в таком наряде, не в наряде аристократа или обычном наряде, просто убегают от нас и сообщают о нас инквизиции, о наших злых действиях. Вот это вот минус. Получается выбор без выбора. Многие думают подойти к нему и поговорить, но не могут, потому что он тупо убегает, и тебе приходится с ним закончить. В первом бета-тесте было немножко по-другому.
Там крестьянина привязали к столбу. Скорее всего, это сделал брат, как выяснилось потом. И там выбор без выбора. Драгос все равно засасывает этого крестьянина. Тут же есть выбор. Надо в самом начале лучше объяснять, что мы находимся в режиме охотника. Но нам этого не объясняют, и поэтому все равно приходится его убивать. В первом бета-тесте у тебя была обычная одежда, и ты мог разговаривать со всеми крестьянами. Мне кажется, нужно сделать прям самую базовую какую-нибудь одежду крестьянина, что есть два режима: охотника и аристократа. Но у тебя сейчас нищебродская одежда и так далее. Приходим к брату, и он говорит, что нам надо восстановить замок. И дают нам глобальную цель – восстановить все замки во всех землях. Тем самым нас знакомят со строительством. Строительство прям улучшилось по сравнению с первым бета-тестом. Да и сама графика улучшилась. Нам надо сначала расчистить участок желательно, или какую-нибудь часть построить склеп. И нам дают общую глобальную цель восстановить все замки, потому что они центр власти вампирской. Также есть крутая функция. Выбор по шаблону, ты можешь выбрать, какая стена по текстуре будет. И ты можешь выбрать совершенно любой цвет этой стены. Либо плитки, пола, либо других частичек. Что, здорово. Я мало где такое встречал. Это действительно довольно крутая функция. Первая проблема, которая есть, это то, что ты, когда ставишь какое-нибудь сооружение по шаблону, например, нам надо поставить склеп, то ты не видишь, где дверь будет. И не хватает какой-то стрелочки, что ли, которая указывает, где будет дверь. Очень сложно ориентироваться в этом. Вторая проблема: прям близко нельзя ставить мебель и всякий такой декор. Казалось бы, в реальности ты бы поставил эти детали вместе, но в этой игре это не ставится вместе. В первом бета-тесте тебе сразу давали одежду аристократа. Если честно, строить в ней гораздо удобнее, чем в режиме охотника. В режиме охотника персонаж постоянно пытается бить воздух, а в режиме аристократа ты можешь спокойно планировать и строить. Надеюсь, добавят возможность использовать мебель, то есть стулья, столы и так далее, и украшать свой замок. А еще у меня, например, в Вальхейме есть мод, который позволяет ставить предметы под любым углом. Это довольно круто, можно делать довольно красивые вещи. Если бы была эта штука в этой игре, это было бы вообще замечательно. Также, мне кажется, в игре не хватает, как в Симсе, режим свободного размещения. Например, нажимаешь на кнопку определенную, и ты можешь ставить предмет где угодно. Есть квадратики, которые разделены еще на 4 части. И ты можешь только в этих квадратики ставить, но еще в середину квадратика, то есть в 5 мест. Свободного размещения здесь пока нет. Надеюсь, разработчики это добавят. Закончив строительство склепа, нам дают одежду аристократа. И отправляют нас в местную деревню, в первую деревню, чтобы мы поговорили с жителями и сделали самых полезных из них вампирами. Здесь есть система слухов, что довольно круто. Кто-то алкоголик, а кто-то там собирает разные камни, я видел. Разные красивые камни, хорош в собирательстве, скорее всего. Кто-то хорошо делает пиво, кто-то еще что делает хорошо, там что-то мастерит. В общем, это довольно классно сделано. Ты, получается, из деревни выбираешь самых нужных тебе, делаешь их вампирами, и самое забавное, что когда ты сделал из крестьянина своего слугу, он должен прийти в твой замок. О, Богдан отлынивает от работы. И у них есть проблемы с поиском пути. Это довольно забавно выглядит. Условный Серега вчера ходил нормально, а сегодня ходит задом наперед по реке. Значит, он точно вампир. Место, где спать, сделать обязательно. И ты им раздаешь всякие задачи. Например, наполнить сердце замка кровью. И она действительно идет и ищет там кровь, и потом приходит обратно и заполняет. Это довольно круто сделано. Также ты можешь вампиров на станки там ставить, искать всякие ресурсы.
и строить и расчищать местность. Они действительно будут это делать, это здорово. Также, странствуя по миру, я нашел топор и доспехи. На доспехах написано, что это для крестьянина и для обороны, чтобы сделать из него стража. То есть будут нападения на замок, это было бы очень круто. Чтобы Инквизиция собирала отряды, и они осаждали твой замок. А ты должен управлять своими слугами, отправлять их в бой. Надеюсь, они это реализуют. Кстати, о внешности главного героя. В первом бета-тесте он выглядел так, а сейчас он выглядит так. Напишите в комментариях, какой стиль Драгоса вам нравится больше. В первом бета-тесте мне он нравился гораздо больше. Is this really necessary? Он действительно выглядит как средневековый такой мужчина, мужик. А здесь он как из 19 века. И отсылка на первого Дракулу, когда он там был зализанный в костюме 19 века. Наряд его тоже мне нравился побольше. Хотя вот эти вот наплечники, это прям сильно фэнтезийно, что ли, было. В первом бета-тесте мне нравились туфли, они прям офигенные были. Прям средневековые, такие длинные. В новой версии он у нас более приземленный такой. Уже такого прям экстравагантного наряда не было. Я провел опрос в своем телеграм-канале, и 52% считают, что первый вариант Драгоса был получше и больше соответствует эстетике средневековья. Игра будет кооперативная до 3 человек, можно будет играть с друзьями. И там уже можно будет настроить какую-никакую внешность главному герою. Многие просят, чтобы можно было и в одиночной игре настроить ему внешность, хотя бы по минимуму. Другую одежду, кстати, можно приобрести у торговца. Но я так и денег не накопил, я не так много поиграл в эту игру, всего лишь 8 часов. Русский и украинский у игры тоже будет, что довольно здорово, не нужно будет париться с переводом. Игра очень красивая, надеюсь, что добавит фотомод какой-нибудь, фоторежим. Не добавить его в эту игру, это будет настоящим преступлением. В целом я очень доволен, что смог прикоснуться к этой игре и поиграть в нее. Плюс еще одна игра в ожидаемая. Напишите свои комментарии, ждете ли вы эту игру, слышали ли вы о ней и свои впечатления. Вам нравится то, что я рассказал и увидел? Или какая-то бяка, фу? Я очень хочу уже снова в это поиграть и очень доволен тем, что я смог поучаствовать в бета-тесте. Мне лично очень понравилось то, что я увидел. Есть небольшие недоработки, но надеюсь, их исправят. Спасибо большое за просмотр. Еще увидимся на трансляции, о которой я сообщу в своем телеграм-канале. Обязательно подписывайся. Также подписывайся на этот канал, ставь лайк, если вам понравилось это видео, и обязательно напиши комментарий. Спасибо большое за просмотр. Еще увидимся. Пока!